Давайте поговоримо про харківський напрямок. Росіяни. росіяни пишуть про те, що там незабаром очікується контрнаступ збройних сил України, і на це вказує те, що Київ стягує техніку до другого та третього шону оборони на харківському напрямку, і це, і тому Росія вважають, власне, що ЗСУ готується до контрнаступу. Якого як ви на сьогоднішній день бачите харківський напрямок? Ну, якщо зверху е, збоку боку поїхати, так то зараз виходить, сили перебрасуються з Восточного фронту на Харківський, і ми віддаємо Донбас. но зато выдавим россиян на Харьковском направлении за, допустим, границы. А за, за это выдавливание, получится, россияне могут выйти на границу Донецкой области. Ченч не очень хороший, сразу говорю. Вот исходя из того, что сейчас вот есть, и нашего бездействия, бездействия Генштаба, ну, на данный момент, причины могут быть разные. Одна из причин, допускаю, что это вообще управляют процессами тот же Белый дом не давая нам достаточного количества вооружений, они же нас на коротком поводке держат. Почему мы не видим э, тех же F-16? Если бы F-16 даже месяц назад были, мы бы да, Донбасс бы не сдавали. Не говоря уже там о конце э, прошлого года или начале этого года. Просто бы тогда не сдали Донбасс. Вот, вот такими не поставками основных видов продукции, военные продукции, типа тех же самолетов или, или ракет, и э, участием, в, если еще американцы или, не знаю, может быть, какая-то внутренняя фронта участвует в перераспределении поставок вооружений, то есть если сейчас у нас вооружение больше идет, допустим, на Харьковское направление, а меньше на Донецкое направление, так это получается как раз вот так вот выравнивают, не выравнивают, а формируют линию обороны, если можно так сказать выдавливаем россиян с Харьковского направления, но сдаем позиции по Донбассу. Я Донецкий, я с Донбасса, я же это понимаю прекрасно, причем там каждую сопку знаю, каждую за эти 10 лет, особенно не говоря уже за 60 лет по жизни, каждую гряду знаю, каждый, каждый кустик по, по большому счету, прекрасно понимая, образно сейчас специально говорю, не цепляйтесь к словам, прекрасно понимая, что можно сделать, что нужно делать, и что, и, а если не делается, то почему. Так вот, один из вариантов – это как раз усиление Харьковского направления. Да, там действительно в ближайшее время есть достаточно информации о том, что готовятся, тут россияне эту информацию и дают, Готовится восстановление границы. Так россиянам, если они восстановят границу по Харькову отойдут, или мы их выдавим, допустим, на в сторону Белгородчины, и это вре, в это время они дойдут до э, границы Донецкой области, то есть до, до э, административной границы. Так это такой себе ченч, я бы так сказал, не, не очень правильный в нашу сторону. То есть э, эти вопросы опять же есть и к военно-политическому руководству, нашему Генштабу уже есть вопросы, если честно. Ну, естественно, к нашим партнерам, то есть к этим руководителям, которые держат в руках эти эти веревочки, короткие поводки, которыми практически руководят, рисуя линию фронта, как им нужно. Еще раз повторюсь, это пока только умозаключение, исходя из той информационной, из того информационного потока, который есть сейчас. В свободному доступі. Ну, от, от такі умозаключення можна зробити безпілотники Гору цієї ночі атакували військові об'єкти у Білгородській, Воронезькій та Липецькій областях. зокрема, цілею безпілотників став Новолипецький металургійний комбінат та місцевий тракторний завод. Обидва підприємства використовуються агресором у військових цілях, ну, видавляють змі із посиланням на джерелах у спецслужбах. Романа Григоровича, чим характеризувалася ця атака? это гуровцы, молодцы, красавцы, как всегда. То есть они уже запустили, мы как-то говорили, это уже такая чуть ли не еженошная или там ежесуточная задача, рутинная работа ГУРа, у них есть, скорее всего, определенный список целей, есть уже утвержденный план по их уничтожению, и они методично, независимо от политических там, предпочтений всех этих летающих в облаках политиков, они методично уничтожают российские военные объекты. Новолитетский медкомбинат, мы уже неоднократно об этом говорили, это один из основных производителей брони и металла для э, российской оборонной промышленности. Тра тракторный завод, это как раз завод, который делает э, тележки так называемые, ну или шасси для тех же С-300, С-400, еще нескольких военных объектов, вернее военных производств России. Потому это легальные военные цели, по которым ГУР методично накладывает свои санкции. Такие санкции Буданова, они довольно-таки тяжелые, и я думаю, они как раз приведут ну, к определенным положительным моментам для нас, но это все-таки не масштабирование, как бы не хотелось, то есть масштабированного как такового, конечно, нет. Вот такие удары должны быть ежесуточно, ежесуточно и в масштабах, ну, где-то до десятка целей должны поражаться, опять же, количеством где-то как минимум до десятка беспилотников до этого до до такого до такого количества сама спецслужба она никогда не дойдет то есть это надо переключать механизмы подключать финансирование бюджетное либо тогда ставить задачу гуру но тогда для них надо будет им надо в подчинение перебрасывать мы как то с вами согласились силы спецопераций наконец вернуть главное управлению разведки голове практически, вернуть тело, это сила спецоперации, она ГУР должен управлять. И, естественно, ЦИПСО, это Центр информационно-психологических спецопераций, вот тогда, может быть, не, было, не будет у нас некоторого раздочтения в информационной политике. Вот оптимально вернуть обратно под управление ГУР и ЦИПСО, и ССО, І тоді можна добавлять фінансування і ставити задачі главного управління розвідки для роботи за ницей, то есть за границей на российской території для того, щоб вони могли уже масштабировать эти, эти свої возможности до уровня вооруженных сил України і традиційно запитання для вас підготувала. Скажіть, будь ласка, Росія атакуючи наші аеродроми, може зірвати нам поставки ф шістнадцятих? конечно, может. Все, опять же, все дело в масштабировании. Если они будут каждый день, допустим, заливать наши аэродромы большим количеством тех же ракет, то да, они могут сорвать начало поставок. Это не сорвать полностью поставки. Пока не выйдут опять на нулевые складские остатки. То есть они, вот и есть у них сейчас чуть больше тысячи ракет, они могут их использовать там в течение нескольких может быть, недель по всем аэродромам одномоментно, не дав возможности развернуть, допустим, подготовку или инженерно-техническое обслуживание на этих аэродромах. Но потом ракеты закончатся, и самолеты будут летать и выполнять боевую задачу. То есть возможность техническая такая есть, но они вряд ли ее будут использовать лишь... То есть они не захотят лишиться всех ракет, Плюс в 16 легко могут в это время побыть на базах наших партнеров в Румынии, в Польше, то есть в странах НАТО, а выполнять боевые задачи в режиме, так, на, на, на аэродромах подскока, в, таком, в режиме полета уже с наших аэродромов как с оперативных. Это возможно, то есть и россияне в принципе полностью тогда не достигнут того эффекта, почему я и говорю, что вряд ли они это будут делать технически возможно, но, но бить не будут. Розмова про возможное захопление Одессы. Это российское ИПСО? ИПСО, конечно. Не слушайте этого Медведева. Оно больное на всю голову. Или если по понедельникам, так оно еще с пятничного запоя не вышло. Это где-то ближе к среде его можно слушать. Среда, четверг, когда его уже отпоят, тогда он что-то более-менее человекоподобное говорит. До Одессы россиянам однозначно не дойти. Вот ни до Киева, ни, до Одессы на, в этот период, который мы, о котором мы сейчас говорим, им невозможно выполнить боевые действия. Почему? Для этого надо им как минимум несколько, ну, где-то несколько лет, года два, может быть, два с половиной, подготавливать только одну операцию там на Киев или на Одессу. Но это нереально. А у них по плану через пять лет движение в сторону стран Балтии. Не просто так у них запущен Московский и Ленинградский округа. Это площадки для дальнейшего движения в, на, в Европу, то есть в следующие Балтийцы.